время не подался смертно прилететь Александр. Отлично, но специально начинает свой рассказ. О, тысячу. Бывший зритель стал героем постановочных картин и вдруг понял, что не сказки на себе все ощутил. О, будто нет сил. Я бессилен, я не тот, каким я был. Я мне творчество творил, ведь никогда не любил. Я бессилен, я случайный пассажир. Предо мной открыт весь мир, в нем ты мой ориентир. Сколько лет я жил мечтами, предавая смысл им. Оказалось, это чувство было для меня чужим. О, но стало своим. Согреваясь, холод ночью, обжигаясь где-то днем. Жить всю жизнь, не ошибаясь, увы, нельзя, но мы вдвоем. О, песни поем. Я бессилен, я не тот, каким я был. Я мне творчество творил, ведь никогда не любил. Я бессилен, я случайный пассажир. Предо мной открыт весь мир, в нем ты мой ориентир. Ориентир. Может завтра, а может после, кто-то скажет, что все не за правду. Мы не ждем, но время вдруг в любой момент откроет нам все карты. Я бессилен, я не тот, каким я был. Я мне творчество творил, ведь никогда не любил. Я всесилен, предо мной открыт весь мир. В нем я стал совсем другим, и ты же мой ориентир. Ориентир. Ориентир.